Когда гроул, воздуха из легких выходит дикое количество единиц времени. Соответственно, любая фраза должна быть построена так, чтобы актеру было где дышать. Иначе он не дорычит до конца. Так было в «Исходнике». Стаканчик мне дали. Спасибо, кстати, за чай. Здесь написано «The Phantom of the Opera». Если мы будем говорить два слова «фантом оперы», то для Гороша это просто для вырыкивания. Но теперь представьте, что, допустим, этот фантом оперы он не просто рычит, разговаривает с кем-то, а он рычит туда, подает. Там, по сути, в близком, сейчас буду рычать, фантом оперы. Можно повторить два раза. Фантом оперы. Вот у меня уже заканчивается дыхалка, 6 попробую. Фантом оперы. Закончился, я должен вдохнуть где-то. Если я посылаю туда, там был ролик, было дополнение осада Гримара, и у него последнее, Горош успевал, там было, тот, кто пойдет против меня и моей орды, будет насажен на шпиле Аргримара. Вот это последняя штука, 3 вдоха. Будет насажен на шпиле Аргримара! У меня воздух кончился. И если эта штука не прописана сразу, то нам капец. Я не могу это сыграть. И в случае, я начал с хороших примеров. Хороший пример, когда он так прописан. Когда ты встаешь, и, у меня своя забота, я же в голове себе представляю какого-то орка и делаю его. Мне нужно, чтобы он жил, для всех был живым, да, для меня, для вас, для геймеров. И когда ты про это думаешь и это делаешь, и ты видишь, что за тебя всю работу уже подготовили. Тебе нарисовали, тебе показали, какой он, сколько он весит, как он дерется, как он выглядит, как он очень с орками очень прикольно, когда озвучиваешься, но не на криках ты не успеваешь, а на более тихих, реально выдвигать некрасиво. Мы так делали на картине Warcraft, там, где если ты чуть-чуть выдвигаешь, у тебя меняется характер звука. Не до брака выдвигать, а просто держать это, звук начинает выходить в другую сторону, это слышно. Потому что клыки торчат. И когда ты видишь, что тебе укладчик расставил ровно дыхалки там, где нужно вдохнуть, это прям ни о чем не думаешь, делаешь, это отлично, прям подготовка.